З 1 жовтня в Дніпропетровську на базі міської лікарні номер 15 відкривається перше відділення паліативної та хоспісної допомоги. Поки воно буде невеличким, всього на 5 ліжок потраплятимуть до відділення пацієнти, яких визначатиме консілім онкологічного диспансеру. Вже затверджено штат персоналу. Це 14 фахівців, в тому числі і психотерапевт. Главное для этого человека ⁇ это обеспечение максимально возможного качества жизни. И не только ему, а и членам их семьи. Мы должны максимально э, обеспечить его душевное благополучие, убрать физическую боль. То есть эффективное обезболивание является основой паллиативной и хосписной помощи. Международные нормативы, которые уже, так сказать, просчитаны, где-то расчет идет 5 коек на 100 тысяч населения. На наш миллионный город должно быть хотя бы 50 коек этого профиля. Потому что ежегодно в Украине умирает 700 тысяч больных, из них как онкологических, из них 500 тысяч как минимум нуждаются в этой помощи.